На работе слухаем Люкс ФМ. радио номер один. Моего дома больше нет. Не, не могу это поверить. Что делать? Говорит, учите им украинский и готовьтесь к референдуму. И врут по телевизору. Врут, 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 врут и врут. Мешканка російського міста Суджі, це те, що у Курській області, поскаржилася, що з міста не було централізованої евакуації. Варвара Ніколаївна розповіла, що після обстрілу 25 червня її будинок розбомбили, спалили все, а вона дивом залишилася живою. А у серпні, коли нібито Збройні сили України розпочали наступлення, мешканці почали покидати суджу, але самостійно, адже централізованої евакуації з міста не.

Сами администрации врут себе медали вешают на плечи, на грудь только потому, что люди сами спасались, сами спасайтесь кто может, сами спасались и врут пари все. Второй раз уже разбомбили на 25 июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все, чудом живые остались и вот теперь снова опять виноваты твари, вот эти вот эти твари. А ось так зараз жителі Суджії стоять у чергах і ні, не проголосувати за свого диктатора Путіна. А щоб тепер отримати гуманітарну допомогу з ранку до ночі, черги не стають меншими. Все більше і більше росіян покидають свої домівки. А все через хатєлки їх лідера, з якого вони голосували, який намагається купувати українські землі. Набралі виходіти тут сюда фаселиста. Я про глазки расстала, да. а то валяются. Алло. Пакет порвался. порвался. Да, пакет берем, порвался. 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 А тим часом сам Путін пообіцяв виплатити жителям Курської області увага по 10 тисяч дерев'яних. Росія просто щедра душа. Як то кажуть, вибачте, діньок нет, адже вони всі пішли на війну воєнкорів і пропагандистів. З председателем правительства ми розмовляли зовсім недавно. Будемо вважати, що рішення у єдиновременній виплаті по 10 тисяч рублей гражданам, які в цьому нуждаються. принято и необходимые ресурсы будут направлены. Специальная военная операция на территории Украины – да, это мы понимаем. А боевые действия на территории России – это мы не понимаем. вот так заявляет пропагандист Сергей Мардан. Ну, звичайно, коли руська армія роками знищує сусідню державу, телеку говорять, як усе круто, класно, то росіянам це подобається. А таку війну вони підтримують, люблять. Але як тільки ця ж війна приходить до Росії, то вона стає не такою вже й доброю, і не такою вже й справедливою, і взагалі швидше б це все закінчилось. Я його не нахожу. А що касається того почему происходящее в Курской области э, действительно послужило своего рода психологическим шоком для многих из нас, а ведь это главное. То есть, если вы проанализируете состояние... Э, Русского телеграмма со вчерашнего дня и то, что происходит сегодня, с самого утра, ну, это напоминает такие вот самые-самые топовые моменты, когда уровень военной истерики, он зашкаливал совершенно. И дело совершенно не в том, что не хватает официальных комментариев. Нет, мне кажется, что э, те комментарии, которые Минобороны могло дать, оно дало. А что касается вот исправленного сообщения, сначала там была версия ДРГ, потом ее откорректировали, убрали, снимаю шляпу. Это, в общем, как бы важная вещь, это важное свидетельство того, насколько изменился подход и насколько по-другому стали, насколько по-другому стали работать с информацией люди в военном ведомстве по сравнению с тем, что было там, Ну, скажем, полтора года назад, помните пірі в Харкові. Я хорошо помню ще мардан заявляє, що нинішня істерика у зет патріотів пов'язана з тим, що суспільство не готове до поганих новин. Тобто, коли реальність перестає збігатися з телевізійною картинкою, російське суспільство отримує шок, який переростає в паніку. Бо виявляється, демілітаризація України була просто настільки успішною, що тепер доведеться воювати ще й за Курську область. А до цього пропагандисти росіян якось не готували. І тепер в них он масова істерія. Ну... Но... Люди оказались не готовы. А может быть, люди вообще никогда не готовы. Люди вообще не готовы к плохим новостям. И на это и, возможно, и делался главный расчет теми же самыми киевскими стратегами. То есть специальная военная операция на Украине, да, мы это понимаем, а боевые действия на территории России мы не понимаем. Я лично их не понимаю, я их не хочу понимать. Я их отказываюсь понимать. Я знаю одно, что они за это должны заплатить самой высокой, самой кровавой ценой. Моего дома больше нет. Не, не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте, как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных, тут, пожалуйста. Не верю. Господи. Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Короче, все более-менее целое. Прокуратура. На город администрации висит и флаг, украинский флаг. Э -э Военных много, техника. Я думал сфотографировать им, короче, позвал меня военный, проверил документы, ну, не, не грубил ничего, сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь, что будет? Он типа, что делать Он говорит, учите им украинский и Готовіськ референдуму. Хі -хі. Чесно, я вже флагом жить, вана щоб мирно. Якщо наші Нас не можуть захистити, можуть хоть українці. Змогуть. А ось ці пропагандисти зламалися. Не наступних. Дідугани на відріз, відмовляються коментувати події у Курській області, відправляють до офіційних джерел. А то каже: вам зараз що скажемо, і нам за це щось роблять. Андрей Ставрополь у нас. Андрей Ставрополь, здравствуйте. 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 У меня вопрос по куску. Вот вы сказали вначале, что нужно слушать только официальное заявление. То мы еще, еще раз твердо обороны. повторяем. Вы поняли наше сообщение? Что касается вы... вопросов по ситуации, Читайте все в средствах массовой информации, слушайте в средствах массовой Виктор масс Николаевич, масс я могу задать вопрос? Все. Зачем вы все. меня перебиваете? Я вам, я вам сказал, по Курску Дайте только мне задать взамен. вопрос. Если Масса вы зададите перед... вопрос, я об этом вам скажу, читайте все, что, что сообщает Кремль, Минобороны и так далее. Официальная власть, что сообщает. Все. Я не могу интерпретировать этот вопрос. А вдруг я ошибусь? Зачем мне это нужно, уважаемый? Не буду я отвечать и вам говорю. Я пользуюсь официальной информацией. И вы, пожалуйста, пользуйтесь. Поехали. Я вам отвечу, а вы переиначите, а потом, может, у меня неприятности будут. Я этого не хочу. Поехали. Кто? Ну, видно вже просто, що прилітало дідуганом за їх довгий язик. А може і сказати їм особливо нічого. Ганьба та приниження у чистому вигляді. А це ось мешканці колотилівки Білградської області. І їх попросили залишити село через активність Збройних сил України на кордоні. Кажуть, нужна виїхати на нідільку. Сім'я з Дубавом. жена, ребенок. Да мне кажется, что нужно на все-таки а, на недельку вы. Ну сейчас мы сейчас возим по нему. сколько людей осталось? Ну, ну вот. через дом. Здесь через дом? Через дом точно. Да. Хватит, да, да? тоже есть. Ну, что... ну будет ну, смотреть. Ну, вопрос да. здесь в самом месте. Там сейчас на положите. Поможем. Здравствуйте. <звук> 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 Вы к вам в гости. Не сиди, не съешь нас собак. Здравствуйте. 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 А, ну, Заехали к вам в гости. Мы к собаке приезжаем. Э, какая помощь? Пока не знаю, мы завтра будем выезжать. У меня муж в базовой службе работает. Потому что все у нас опасно. Лучше, лучше конечно, пораньше Но... быть. Может быть, ситуация ухудшится. Мы не, не понимаем. Не понимаю. Если бы знали, все бы сказал, но сейчас Нет, не понимаю. Если его способ, отпустят завтра с работы. Вы, если нужно, мы да. Пожалуйста, через администрацию, через Андрея Голкина. Говорите, и мы на это попытаемся повлиять. Сейчас на данный момент здесь находится три человека. Два человека пошло в центр в поселок. И вот два человека заехали зарегистрироваться. Мы сколотили. Мы сколотили, да. Вы где? -то, где, -то, где, -то, где -то? Нет, нет, они нет, хотят в Белорусскую да, да, коры. Это страшно, когда с ты думаешь, на тебя или нет. Но тем более, село находится при близкой границе, да. и пошло, пошло лучше случай потом разберемся. Хорошо. Сухие байки или... Нет, мы заказываем все в общепите и привозим нам полноценные объекты. А места? спальня места? Спальные места. Да, да они все чисто, все. Здесь они... Все. <связь> вот единственное, что просьба с собаками, конечно, Да, Да, Сухой корм и где? И у вас у, вас, у самой есть бронежилет? Конечно, у нас есть. Да. Люди. Мы заезжаем и делаем микроскоп. Да, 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 И въезжается, чтобы жители, когда въезжали, все равно одели бронежилет. Мушін пускать, женщин і дітей не пускать. А це тільки початок. Адже карма штука така. Вона приходить, але всьому свій час. Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.